Чего? Я Чего? вообще не поверю. Ну, а да, давай. Да, Привет, ребята. Ну, в первую очередь, я действительно благодарен вам за то, что... Да, берите, да, по первому. Да, я пока без этого, без игры. Пожалуйста, да, Шиташав, нападали. Да, вот она, еще в первую очередь я очень благодарен вам, что пресса сегодня действительно очень внимательно освещает празднование Дня Независимости Украины, 20-летие в городе Николаев, Николаевской области. И поверьте о том, что этот праздник вот для тех людей, которые, наверное, прожили эти 20 лет, он является для них очень и очень праздником сердца, души и их самостоятельности. Для тех людей, которые родились в 20 веке, которые прожили в 20 веке и вышли сегодня в 21 век, поверьте, для нас это тоже является праздником ответственности. И у меня многие сегодня там спрашивают, а когда вы встретили праздник, а что вы думали? Тревога, которая была тогда, 19 августа 91 года, она перекатывалась из государства в государство уже тогда. Имеется в виду республики. И поверьте то, что я как очень ответственный человек, тогда будучи членом партии, я был заместителем председателя горы исполкома для меня самое главное было, чтобы сохранился мир вот в этом, э, знаете, бушующем тогда, море и демократии, и в то же время мы не знали, что будет дальше. Естественно, я сегодня повторяю, может быть, крамольные фразы о том, что все-таки принятие решения о независимости депутатского корпуса, независимо от того, какие они были тогда. А тогда была э, группа в 239. Коммунистов и они взяли на себя тоже ответственность, чтобы ни в коем мере не допустить кровопробития в нашем государстве уже независимой Украине. Ну а сегодня я хочу вам сказать, что э, праздник этот э, уже выстрадан в течение 20 лет. У нас за это время три президента. Государства, которые стабильно работающих у них, наверное, не могли быть вот такие изменения, которые прошли у нас. Выборы в Верховную Раду, выборы в местные советы, напряжение между политическими партиями, которые искали свое место в государственном строе. И, конечно же, сегодня, когда мы отмечаем с вами 20-летие, я э, очень благодарен нашему городу, нашей общине, что мы не допустили самого главного, межнационального, межполитического, социального взрыва. И я очень горжусь тем, что я вот 11 лет мэр, мы всегда находили точки соприкосновения и консенсус, модное слово конечно не все получается и поверьте о том что за 20 лет когда э, векторы Украины разворачивались в одну другую сторону конечно же не мог город Николаев один выживать в этом э, бушующем мире политики экономики стратегии социальных вопросов но я еще раз говорю благодарен Николаевцам за то что мы все-таки нашли свою нишу и город Николаев сегодня раскрыт для привлечения инвестиций город Николаев сегодня знает во всем мире. Вдумайтесь только, что город Николаев это э, член международной ассамблеи городов и столиц бывшего Советского Союза, что город Николаев это Черноморский клуб международный. Город Николаев, который сегодня прикладывает все усилия для того, чтобы нишу э, моноэкономики и судостроения заполнить другими экономическими составляющими. И я сегодня выступал и просто сделал такую фразу, что мы первые в государстве тогда сделали э, упор на экономику малого-среднего бизнеса. Это мы тогда придумали правила одного окна вместе с Ветром э, и с государственной администрацией. Мы тогда приняли на себя решение э, сделать амнистию для всех по э, нашим налогом, местным сбором, А это уже сегодня стало законом. То, что малый и средний бизнес получил свое развитие, получил значительно упрощенные варианты своего и регистрации своего развития. Я хочу сегодня всех Николаевцев, всех дорогие друзья, вас, журналистов поздравить с этим прекрасным праздником, праздником независимости. Это всего одно поколение. Для истории это миг. А для поколения ныне живущего это целая-целая жизнь. Поверьте, я был первым начальником областного управления пенсионного фонда. Это было 18 января 1991 года. Я вообще не знал, как вообще выплатить заработную плату и пенсии. Тогда еще, в независимой Украине, еще были и рубли, и купоны, и карбованцы. Сегодня мы не допустили самого главного. Противостоянии в городе Николаеве по этническим, по религиозным отношениям. Есть сегодня оппозиция, но с оппозицией нужно говорить. С оппозицией нужно советоваться тоже, но обязательно направлять оппозицию, что подрыв авторитета государства это не конструктивный разговор, а это негатив, который можно вывернуть и на свое поколение в том числе. Я каждому говорю сегодня, что нужно взять на себя смелость и ответственность подумать, взял ли ты на себя ответственность или грязь. Грязь всегда обязательно повернется на поколение. Зачем? Кому это нужно? Давайте будем в городе Николаеве определять нашу судьбу. Мы Николаевцы. И под Святым Николаем мы всегда находили консенсус. Тем более, что в этом году у нас 222-я годовщина. Мы всегда находили пути развития нашего города. Как между отношениями людьми, так и в экономике. Да, мы сегодня с вами потеряли судостроение в том объеме, который нам необходим. Но мы нашли самое главное. Мы нашли сегодня свободу слова, свободу взаимоотношений, мы нашли с вами демократические принципы. Думайте столько, разве мог бы мэр города тогда, в советское время, стоять перед журналистами и говорить им правду, которую они воспринимают для себя, относясь в отдельных моментах и критически? Потому что у каждого есть сегодня свое мнение, но мнение самое главное. Не объединим усилия. Мы видим историю, развал того же югославского, югославского государства. Мы с вами не найдем консенсуса. Это война на Кавказе. Не найдем консенсуса. Извините, будем жить, по крайней мере, бедно и несчастно. Я хочу сегодня, чтобы все присоединились и понимали, у каждого есть свое место. Каждый человек это индивиду. С ним нужно считаться. Я всегда это отношу и к себе, как к городу, как мэру городу Николаеву. Поэтому поздравляю каждого из вас, хочу пожелать счастья, добра, успехов. Пожелать, чтобы у каждого сердце билось тогда, когда есть результат. Вы люди истории. На вас сегодня будут равняться ваши дети и внуки. А я упишу эту историю и сегодня, вот даже тем э, сегодняшним интервью, которое я вам даю. Потому что не может быть сегодня без э, этого интервью. Критика, которая прозвучит обязательно на моем сайте, прозвучит на моем блоге, на однокласснике, прозвучит. Но я к этому отношусь спокойно и хочу, чтобы вы к этому относились принципиально и ответственно. Счастья, добра и успехов нам, украинцам. Мы это 35 национальности в городе Николаеве. Мы это более 15 конфессий разного направления. Но все мы идем в церковь, в свою церковь. Но главное, мы идем к Богу. А через Бога, через спокойствие, мы все равно украинцы. Сделаем все возможное, чтобы Украина через 20 лет, а я верю, вы же проживете эти 20 лет, вы когда-то вспомните, скажете, мэр был прав. С праздником вас! Владимир С праздником, Владимир. да. А как же ваш выход? Где же ваша песня? Вы же наш поющий мэр. Извините, а у меня выход 20 часов. Ага. Да, поэтому 20 перейдеть. часов, конечно. Праздник, праздник сегодня государственный, поэтому поверьте о том, что мы же все-таки орган местного самоуправления. Мы как власть местная. А есть сегодня губернатор, есть председатель совета, поэтому этот выход правильный. А наш с вами выход в минут. Можно да. два слова специально для молодежи. Оу... Все по новой, вот движение. Ваше пожелание, поздравление молодежи. Я, parfois... я хочу вам сказать, что в городе Николаеве молодежь очень умная, грамотная и ответственная. Ну давайте посмотрим. Можно ли когда-нибудь подумать было, что у нас будет ученическое самоуправление, студенческое самоуправление, что сегодня есть... Э -э Муниципальный наш, наше правительство, что мы в прошлом году дали право и в мае в этом году дали право управлять целый день город, городом, э, муниципальному молодежному нашему парламенту. То есть это только э, вот маленькая толика. И э, разве думал ли когда-нибудь молодой человек, что он в городе Николаеве может получить специальность не только в трех вузах, а у нас было два вуза и один филиал строительного? Э, института Одесского. А сегодня выбор своей э, жизненной стези у каждого в руках. И я хотел бы пожелать, чтобы каждый из наших молодых людей взял на себя эту ответственность, обучаясь, либо получая специальность, либо сегодня определяя свою судьбу в малом среднем бизнесе, чтобы город Николаев ни в коей мере не потерпел фиаско, как город родзинка Украины. Поэтому, дорогие ребята, дорогие друзья, я всегда на вас ориентировался, я всегда ориентировался на молодежь и считаю, что это правильное решение нужно сегодня сделать все возможное, чтобы политика равнения и определения молодежи, она была в государственной программе. Не только в городе Николаеве, не только в области, а на уровне и государства Украины. С а праздником слушайте, а вас. если бы вы поздравляли молодежь песней, какая бы песня это была? Ну, я думаю, что прозвучала бы обязательно бы песня вот та, которую мы всегда думали и знали. Мы были маленькими, а уже исполняли песню. Это дни широкий. Мы тогда, еще в советское время, уже знали, без Киева и Днепра не может быть республики Украины. Ну и, конечно, любимая песня Белые крылья, я почему в отдельных моментах третий куплет исполняю ее на надрыве? Почему? Как это трудно лететь против ветра? Потому что действительно каждый раз имея где-то вот знаете противостояние очень тяжело дальше чтобы твои мысли твои действия были сопряжены с результатами благополучия нашего города потому что не все понимают насколько сложна и трудна должность мэра Э, Горисполкома как структуры управления государством, потому что все то, что делается в городе, отвечает мэр. Какой бы депутатский корпус ни говорил, мы это пришли, но мэр должен обязательно подписать те же решения Горисполкома, подписать те же платежки на э, финансов. Он должен думать о том, как чтобы город Николаев сегодня знали на всем. Э, пространстве и экономическом, и пространстве международном. Я это делаю и думаю, что Люди, которые голосуют за меня, они э, все-таки доверяют мне. Да, хотелось бы, чтобы доверяли все 100%, но так не бывает, потому что мы разные, и подходы у нас в отдельных моментах не видение. Только сегодня на сегодня. А сегодня получить результат, э, тот, который необходим каждому человеку, это очень титанический труд. Это труд каждого Николаева, не только одного мэра. Мэр только должен определить главные стратегии направления. И я это делаю. Разве не важно? Винские мероприятия Груздкома было такое эффектное шоу, как 3D-шоу. пожалуйста, что это за идея? Будет ли она сегодня? Дело в том, что я хочу вам сказать, что это попытка... Ну, мы видели этот блок на Харькове и на компьютере. Когда на здание в электронном виде выводится картинка действий и когда э, после этого рушит создание как будто бы вот я сказал если это будет это будет э, в первую очередь э, большой большой минус тем кто сегодня это шоу организовывает и я однозначно сказал, я противник. Мне не показали и сказали, что этого не будет. А кто его предлагал? Есть, вы... Ну, предлагали, по крайней мере, те шоумены, которые хотят заработать на нас деньги и показать, как рушится наше здание. Ага, то есть, получается, проектировалось да. для Абсолютно конечно. Да, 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 да. Я сказал, это, это в день независимости будет самое глупое шоу, которое только, не дай бог, организатор это сделает. Ага, ну, в принципе, такое возможно, когда да. Ну, ну да, но дело в том, что это можно сделать как будущее в этом здании, так и, извините, вот, трагедию, которая приведет. Но, вы думаете, что это какое-то знаковое было бы? Ну это не просто знаковое, это э, подрыв, в первую очередь, авторитета мэрии, органа местного самоуправления. И э, самое, вот для меня страшное, показать о том, что вы ничем не способны управлять, даже электронными пушками, которые могут сделать как хорошо, так и плохо. Пожалуйста, вот сегодня праздник, а завтра вы сразу в работу так сеть. Почему именно на завтрашнее число? На Дело в том, что у нас дальше нет времени для того, чтобы у нас э, те сроки, которые определены по закону, особенно по коммунальной собственности, по земле, у нас уже сроки проходят. А вы знаете, что сегодня настолько жесткие сроки по выполнению, особенно... Э, то, что касается сроков по земле, по коммунальной собственности. Да, собственно говоря, мы должны за 20 дней э, дать э, информацию, то, что касается закона, об э, электронной информированности.